Продолжаем лабораторную работу 1. Теперь нам необходимо построить некоторые объекты, которые покажут, как мы умеем пользоваться отдельными инструментами и приемами работы. Ну, первое. Удобно и нужно строить объекты вне листа, а потом их копировать и переносить туда на лист. Почему? Потому что нам понадобится скомпоновать, и чтобы было все красиво, аккуратно на этом листе стояло. Потом может случиться так, что мы, допустим, в один лист не сможем поместить, надо будет два листа. Может быть, нам что-то надо будет потом делать, а именно, ну, допустим, применить масштаб для отдельных элементов. Поэтому удобнее всего это делать за пределами листа. Ну и первое, что мы ставим слой тонкий. И первое, необходимо построить многоугольник из прямых линий. Поэтому мы включим орто. Берем отрезок. И многоугольник у нас такой. 25 миллиметров. Дальше вверх 35 миллиметров. Так, потом неизвестно, да, надо нам посчитать. Потом еще 10 отдельно, 10, 45, а дальше 35, вниз 20, так, сюда будет у нас 10 и замыкаем. Вот здесь, где мы поставили эту линию, да, эту линию надо убрать и убрать. И вычертить здесь 20. Вот так. Потом 10 вниз и дальше замкнуть. По-другому построить по тем размерам, что даны в условиях лабораторной работы, его нельзя. Да? Поэтому именно так. Я его выбираю и назначаю линию основную. Ну а также мы должны поставить размеры. Для того, чтобы ставить размеры, включим слой. Так, это мы закончили команду. Теперь поставили слой тонкий. И дальше размером параллельным строим размеры. Размеры такие. Так, размер. А теперь надо посмотреть. Значит, надо зайти сюда и стиль размера поставить не такой. Надо нам M, чтобы был размер 3,5,1. Ну, или даже лучше M 2,5,1. Вот такой. Поставим. Берем размер и ставим. Вот он получился 25. Вот этот размер покажем. 35. Дальше вот этот размер 35. И вот этот размер 45. Ну а также нам надо знать, что вот этот размер, ну или можно не этот, а вот этот поставить. 20. И вот этот размер поставить 20. Все, первое задание готово. Дальше, второе. Построить необходимо пятиугольник, вписанный в окружность радиусом 25. Пятиугольник, полигон выбираем, число сторон ставим 5, Enter подтверждаем, указываем центр, вписанный в окружность подтверждаем и радиус ставим его, вот вершинку вверх, 25. Вот, пожалуйста, готов. Выбираем, ставим слой основной. Escape, закончили. Дальше, следующее. Построить семиугольник. В окружность, описанная вокруг этого семиугольника радиусом 25. Выбираем полигон. Число сторон 7. Центр указываем. Описанный и радиус 25.
Дальше делаем его основной линией. Так, дальше следующее. Построить круг радиусом 45 миллиметров. Значит, выбираем радиус 45. И в этот круг надо вписать эллипс. Эллипс. Так, центр здесь. И вот так. Малую дугу должна быть 12 миллиметров. Вот построили. Ну и еще раз эллипс. Центр. Вот так. И малую дугу 12 миллиметров. Значит, в условии должно быть малая дуга 12 миллиметров, что мы с вами и сделали. Следующее. Построить необходимо угол. Ну, то есть мы его построим. Так, орто выключим. Под углом 45 градусов, чтобы он у нас был. Ну, то есть здесь должно быть 135. Вот так. Значит, выбираем стороны, ну, сделаем его основным. И в этот угол надо вписать окружность радиусом, нет, диаметром. Там 50 миллиметров. Выбираем круг. Две точки касания радиус. Выбираем точку, задающую первую касательную. Забираем точку, задающую вторую касательную. Радиус круга пишем 50, Enter. И вот наш кружок построился. Сделаем его основным. И теперь поставим вот тут размер. Вот он. Ну, вот 122 миллиметра. Ну, радиусом 50, да, поставил я. А теперь я сделаю другой. Радиусом 25. Так, первая касательная, вторая касательная, радиус 25. Вот он получился. Вот то, что нужно. И толщину основную. Размер померим. Вот он, 61 миллиметр. Да, все хорошо. Это можно сделать покороче. Раньше это нельзя было сделать, потому что мы не знали, где появится наш кружок. Так, дальше. Дальше необходимо изобразить спираль. Можно ее изображать по-разному. Можно нарисовать кружочки, потом линии, которые равномерно делят окружность. Ну а можно воспользоваться инструментом. Вот инструмент называется так, спираль. Выбираем центральную точку основания. Радиус основания пишем 30 миллиметров. Радиус верхнего основания напишем 15. И, пожалуйста, спираль готова. Это гораздо быстрее, чем какими-то другими способами это можно делать. Ну и, кстати, можно ее растянуть, сузить или все что угодно с ней сделать. В одну и в другую сторону можно, да, сделать, чтобы добиться именно того, что нам нужно. Дальше, следующее. Необходимо построить кольцо. Кольцо, вот оно. Но для построения кольца мы выберем слой основной, кольцо, и вот кольцо построим. Так, еще раз. Выбираем инструмент. И следуем командам. Внутренний диаметр кольца пишем 10 миллиметров. Внешний пишем 20 миллиметров. Центр кольца вот здесь. Вот оно, все готово, колечко, да? А теперь
поставим штриховую линию. И опять же построим такое же кольцо. Внутренний 10, наружный 20. И рядышком поставим. И вот смотрите, что произошло. Да, видите, какое кольцо получилось интересное. Ну и последнее. Опять слой включаем тонкий. Необходимо построить пятиугольник. Так, центр указали, вписаны в окружность 30 миллиметров. И в этом пятиугольнике посоединять центры необходимых углов и сторон. Ну, соединяем. Сначала центры соединяем углов. И у нас получилось что? Звезда. А теперь посоединяем центры сторон. Смотрите, я подвел, появляется треугольничек, центр, да? И вот он центр. Ну и так далее. Все. Центр. Далее центр. Теперь центр сюда. Центр сюда. Ну и, наверное, все. Выбираем, делаем слой основной. Так, готово. И после этого нам остается построить вот такие архитектурные обломы. Ну, чтобы их построить, то давайте сначала начнем с первого. И построим сначала оси. Раз я строю в линии простой, а потом преобразую ее в то, что нам необходимо. То есть я вот эти оси настроил. Дальше нужно радиус у нас 15 миллиметров. Да? Дугу радиусом 15 миллиметров. Выбираем дуга и смотрим, что у нас известно. Начало, конец, радиус. Да? Центр, начало, длина. У нас центр точно известен, да? Центр, начало, конец. Центр, начало, угол. Начальное, конечное. Начало, центр. Начало, центр, конец. Радиус. Видите, идеально такого нет, чтобы подходило. Начало, центр, конец. Ну, давайте возьмем. Начальная точка, центр, конец. Не очень подходит. Ну, а можно сделать вот так. Да, смотрите. Центр, радиус. Радиус сколько? 15. Построили. И теперь обрезать относительно вот этого. Enter, выбрать вот этот. Вот он, радиус и готов. А дальше построить, что у нас? Кусочки прямых. Так, и построить вот эти полуовалы. Полуовалы на расстоянии 1/2 радиуса, то есть 7,5 миллиметров. Значит, мы этот полуовал нарисуем здесь. Так. Длина его любая может быть. И его сместим. Расстояние возьмем 7,5. Enter. И вот по нему берем и щелкаем справа. Берем и щелкаем справа. То есть это уже не нужно нам, и этот кусочек не нужно. Ну, можно было сразу два сделать, а мы давайте его что? Выберем, отразим зеркально относительно этой оси. Нет. Вот он у нас получился. Теперь осталось нам эту и эту линию преобразовать в осевую. Вот у нас осевая линия получилась. Кстати, если у нас осевая линия, у нее штришки, допустим, будут за большие, мы можем ее изменить. Для этого выбираем осевую,
Выбираем «Выбрать подобные», то есть сразу все на всем чертеже. Щелкаем «Выбрать подобные». Так. Вот так. «Выбрать подобные». То есть выбрали все линии этого типа. Опять выбираем «Свойства». И вот здесь, где масштаб линии, ставим 0.5. Вот так. И теперь смотрите, что получилось. Теперь эти штришки стали короче, да? То есть так, как бы нам это нужно было сделать. Ну, это лучше всего делать в конце, в самом конце, когда мы поставим на чертеж. Ну вот, первый у нас есть. Аналогично выполняются и все остальные. Значит, берем вот здесь дальше. Ну, я хочу сделать так, чтобы это было место поменьше, да, занимало. Так, это будет осевая линия. Теперь опять же мы окружность радиусом 15 чертим. Дальше чертим здесь кусочки прямых. И дальше мы чертим вот сюда. Если вы помните, этот кусочек у нас 7,5 миллиметра. И вниз, вот сюда. Дальше выбираем, эта линия у нас осевая. Мы их потом преобразуем в такие, когда все начертим. Вот эти линии. И вот это будет основной. Все, вот у нас есть, готово. Дальше давайте здесь смотреть, что у нас есть. Ну, все исходит от осевой линии. Значит, мы тут должны начертить, что выбрать вот здесь кусочек раз. И дальше вот тут из этого места, да, кусок его сюда тоже. И радиусом 15 провести дугу. Ну, мы уже с вами убедились, что в этом случае проще. Что делать? Начертить окружность. Раз. И обрезать мы должны вот это и это. Обрезали. Так, дальше выступ. 1/6 радиуса. Ну, 1/6 это будет у нас 15 поделить на 6. Это 2,5 миллиметра. Ну и давайте так и сделаем, чтобы она выступала на 2,5 миллиметра. Мы вот здесь вот это вот так сделаем. Теперь начертим отрезок 2.5. Вверх 2.5. Enter. И далее проведем кусочек прямой линии. Внизу точно такая же история, да? Значит, здесь 2.5. Затем, как у нас идет, опять идет 2.5. Идет вниз кусочек. И кусочек линии идет вот сюда. И кусочек идет вот сюда. Теперь выделяем, да, осевая у нас только вот это. Выбираем, делаем ее осевой. А вот эти линии все выбираем. И вот эти маленькие кусочки тоже. И делаем это все основной линией. Сделали. Дальше. Ну, это, собственно говоря, аналогично, да? Только по-другому. Мы можем здесь исхитриться, что-нибудь сделать. Ну, это, собственно говоря, то же самое, да?
А давайте мы его тогда сделаем так. Нарисуем здесь ось. Теперь выберем вот это все. Отразим зеркально относительно этой и этой оси, не удаляя. Так, дальше, теперь нам надо еще раз перевернуть. Нарисуем горизонтальную линию. Так, это будет ось. Выбираем. Отразить относительно этого и этого. Так, стоп. Еще раз. Выбираем. Отразить относительно этого и этого. Нет. Так, хотя, собственно говоря, нам это уже не нужно. Так, это тоже не нужно. А теперь отразим еще в эту сторону. Опять ось. Так, выбираем. Отразить зеркально относительно этого и этого. Нет. Хотя надо было нажать да, да? И смотрите, что мы имеем. Ну, все мы и имеем. Почему так? Потому что включен вот так, да. Вот она и получилась, да, другим путем. Так, ну и теперь здесь. А здесь надо подумать, да, подумать так. Сначала проведем ось. Дальше ось. Теперь вторая ось у нас находится непонятно как, да. Значит, смотрим. Сначала нам надо радиус 15, да? 15 обрезать относительно этого и этого. Вот это и это. Дальше. Вторая ось у нас должна быть на расстоянии. Здесь 3r, значит у нас вот здесь получается 3r. Значит здесь r, а здесь 2. То есть это еще сколько будет 2r? 30 миллиметров. Поэтому мы смещаем 30 миллиметров и смещаем вот это. Сместили. Так. И здесь теперь окружность чертим вот такого радиуса. Эту окружность обрезаем. Обрезаем мы относительно вот этого и этого. Обрезаем вот так. И все получается, да? Хорошо. Значит, это мы делаем, чтобы не забыть, осевыми. Осевыми. Так, и дальше нам осталось сделать что? Нарисовать еще кусочки. Здесь вот так. Здесь вот так. И здесь вот так. Теперь выбрать вот эти кусочки, что мы делали. Это и вот это. И сделать это основным. Ну, вот это можно укоротить. Это, пожалуй, тоже. Вот так. Ну и здесь убрать. Вот так. Все, это у нас готово. Дальше, следующее. Вот здесь. Ну, здесь, видите, немножко предлагается нарисовать сеточку, да? Ну, а можно и без сеточки. Можно сделать так. Нам надо, ну, хотя, так, провести 30 миллиметров. Здесь 30, вверх из центра 15, вниз из центра 20. Ну, я вот эту рамку внутреннюю начертил, да? Ну, хотя не обойдешься, да, без сетки никак. Вот тут все равно надо начертить
вниз 30, так, здесь 30 должно быть, тоже 2 по 15, 30, вот так. И теперь окружность вот здесь, отсюда, из центра, так, не так, из этого у нас получается, это вот эта линия. Ну, я хотел сделать как проще, да, но, видимо, придется сделать так, как нужно. 30, так, потом здесь 30, 30 и посерединке соединяем. О. Ну что, теперь окружность вот из этого центра радиусом 15 обрезаем, значит, относительно этого и этого, вот это и это. Так, кусочек у нас есть. Теперь нам опять окружность из этого центра радиусом 30. И опять обрезаем относительно этого и этого. Вот это. Ну вот, все оно и получилось. Вот это осталось что сделать? Выделить основным и нарисовать вспомогательные линии. Вот одну сюда, вторую сюда, потом одну вниз и вторую от угла сюда. Значит, выбрать вот эти линии и сделать их основными. Все, теперь остается поставить размеры. Аннотации, размер. Сначала радиус. Ставим его здесь. Раз. Сразу все радиусы поставим. Так. Здесь. Потом здесь радиус. Здесь. А здесь дважды поставим так. И здесь же радиус другой. И здесь точно так же поставим один. И поставим второй. Ну и осталось поставить еще размеры линейные. Вот здесь, в этом месте. Так, получился. Вот на этом. У нас надо вот это указать. Видите, не помещается, да? Маленький. Здесь еще указать вот это. И указать еще вот это. Вот так. Дальше. Ну, здесь то же самое. Собственно говоря. Так, здесь. И здесь. Так, дальше. Тут только радиусы. Ну и подписать надо, да? Аннотации, текст однострочный. Тут напишем полуовал. Так, размер 2,5. Полуовал. Сразу не заканчиваем, а щелкаем так здесь. Тут надо кусочек еще убрать. Пишем шейка. Сразу я не щелкаю, видите, а сразу пишу четверной вал прямой. Четверной вал
прямой. А здесь четверной вал обратный. Так, дальше. Здесь сложный торус и скоция. Щелкаю здесь сложный торус. И здесь подписываю скоция. Дальше Enter. Теперь вот тут мы не убрали, забыли. Значит, главное обрезать относительно вот этого, Enter, вот это. Вот так. Вот все готово. Теперь осталось все это дело, это можно удалить, а это все разместить на листе. Значит, можно это все на одном листе размещать. Ну а если не помещается, то можно, и нет желания использовать масштаб, то можно это все на двух листах разместить. Порта надо выключить. Так, раз. Так. Попробуем все разместить на одном листе. Так. Теперь вот это. Вот здесь. Кольца. Вот здесь. И пятиугольник. Вот здесь. Ну а теперь вот эти архитектурные объекты перенести. Ну, поставим сюда. Дальше, наверное, вот это вот сюда. Дальше вот эти перенесем сюда. Ну и последний мы строим вот сюда. Так, и тут может быть, видите, раз не помещается. А кто нам мешает перенести название вот сюда? Перенесли. А теперь еще осталось одно единственное, что надо сделать. Надо выбрать осевую, выбрать подобные. Видите, все осевые выбрались. Свойства. И поставить здесь масштаб. Вот тут поставить 0.5. И закрыть. Закрыть. И посмотрите, вот они все стали такие, как мы там первую меняли, да? И осталось еще подписать. Лабораторная работа номер 1 у нас называется. Давайте посмотрим, как. Номер 1. Построение примитивов. Вот пишем тут. Лабораторная работа номер 1. И здесь пишем построение примитивов. Закончили. Ну, еще тут надо написать масштаб многострочным текстом. Но 2,5 маловато. Поставим здесь 3,5. Угол, угол. Все мы делали в масштабе 1 к 1. Выравнивание середина по центру. И остается здесь писать фамилию преподавателя и свою фамилию. Все, наша работа первая закончена.